Здравствуйте, дорогие ребята! Меня зовут Наталья, и я рада вас приветствовать на своем очередном мастер-классе в студии «Волшебный пластилин». Настали летние жаркие дни, и я вам предлагаю слепить пингвина на льдине. На нашем занятии нам, как обычно, потребуется пластилин, коврик для лепки, различные стейки, небольшой кусочек картона, который будет служить основой нашей поделки, совсем немножко ваты и клей-карандаш. Давайте приступим. Давайте начнем лепить пингвина. Для этого нам потребуется пластилин черного цвета. При помощи стейки я отрезаю небольшой кусочек. Это будет голова. Хорошо разминаю в ручках и скатываю в шарик. Сделаю на голове глазки, используя пластилин белого и черного цветов. Как обычно, делаю шарики из белого пластилина. И серединки из черного. Для клюва я использую пластилин красного цвета, небольшой кусочек. Клюв это у нас такой, как пирамидка, кусочек. И приклеиваю его к голове. Голова моего пингвина готова. Теперь сделаем туловище. Отрезаю кусочек, который будет пропорционален размеру моей головы. Смотрю, чтобы туловище не было слишком маленьким. Разминаю. И скатываю из этого кусочка овал. Смотрю. Теперь сделаю белую грудку. Для этого возьму совсем небольшой кусочек пластилина белого цвета, разомну его в руках. Скатаю в шарик и разомну в лепешку тоненькую. Теперь сделаем крылышки. Отрезаю два одинаковых небольших кусочка черного пластилина. Придаю им форму лепестков. Их туловищем.
из пластилина красного цвета я сделаю лапки. Возьму два одинаковых кружочка, скатаю из них шарики. Каждый шарик я расплющиваю, придаю ему форму такого треугольничка. При помощи стыки обозначу пальчики. Приклею лапы к туловищу. И теперь я приклеиваю голову пингвина к туловищу. Аккуратно прикрепляю. Наш с вами пингвин готов. Теперь давайте сделаем ему льдину. Для этого я возьму кусочек картона. Вы можете этот кусочек картона покрасить белой краской, либо закрасить пластилином. Я буду использовать вату. Я намажу картон клеем. И приклею достаточно тонким слоем вату. Еще можно сделать такую снежную гору. И пингвин наш отправляется на льдину. Наша с вами поделка готова. Желаю вам хорошего летнего настроения. До встречи на моих новых мастер-классах. Всего вам доброго. До свидания.